Путин заявил о завершении частичной мобилизации в течение 2 недель. Эмомали Рахмон обратился к Путину с просьбой не относиться к странам Центральной Азии как к бывшему Советскому Союзу. Из Таджикистана 3 спецрейсами отправлены беженцы из Афганистана. Джейми Флай призвал Бишкек расследовать угрозы в адрес радио «Затык». Президент России Владимир Путин заявил, что частичная мобилизация будет завершена в течение 2 недель. Об этом он заявил на пресс-конференции по итогам саммита в Астане, передает «Коммерсант». Владимир Путин заявил, что Минобороны в начале частичной мобилизации предполагала меньшую цифру, чем 300 тысяч человек. Сейчас мобилизовано 222 тысячи человек. Президент подчеркнул, что никаких новых предложений от Минобороны по мобилизации не поступало и не планируется. По словам господина Путина, в течение 2 недель мобилизационные мероприятия будут завершены. Его пресс-секретарь Дмитрий Песков подтвердил, что речь идет о том, что через 2 недели мобилизация завершится. По словам президента, 33 тысячи мобилизованных уже находятся в подразделениях, 16 тысяч выполняют боевые задачи. Он отметил, что линия соприкосновения с Украиной составляет 1100 километров. Охранять ее только контрактникам невозможно, поэтому вынуждены были объявить мобилизацию, пояснил Путин. Он подчеркнул, что все граждане, призывая в рамках мобилизации, должны пройти подготовку, а качество самих мобилизационных мероприятий должно быть повышено. Президент также заявил, что поручил Совету безопасности Российской Федерации провести инспекцию осуществления подготовки мобилизованных граждан. Президент Таджикистана Эмомали Рахмон в Астане лично обратился к главе Российской Федерации Владимиру Путину с просьбой не вести политику в отношении стран Центральной Азии как к бывшему Советскому Союзу. Таджикистан всегда уважал интересы своего главного стратегического партнера в лице Российской Федерации. В стране хотят ощущать взаимное уважение, отметил Эмомали Рахмон в ходе выступления на саммите Центральная Азия Россия в Астане, передает информбюро.кз. Мы были свидетелями с вами развала Советского Союза, как и сейчас мы были свидетелями того, что не было внимания малым республикам, малым народам. Не учитывались традиции и обычаи, не оказали поддержку развитию. Вы вчера говорили о 2 миллионах мигрантов из Таджикистана в Российской Федерации. Я хотел бы вам сказать, что больше 2 миллионов наших граждан уезжают в Российскую Федерацию не только на заработки, они обучаются, лечатся, сказал Эмомали Рахмон на саммите Центральная Азия Россия. По его словам, Россия ведет продовольственное сотрудничество и развивает товарооборот, однако взамен не проявляет равные отношения. Мы всегда уважали интересы своего главного стратегического партнера. Мы хотим, чтобы нас уважали. Мы что, какие-то чужеземцы? Не надо в нас много денег вкладывать. Владимир Владимирович, просьба к вам, чтобы не было политики к странам Центральной Азии, как к бывшему Советскому Союзу, обратился к главе Российской Федерации Эмомали Рахмон. У каждой страны есть свои проблемы, вопросы, традиции и обычаи, подчеркнул президент Таджикистана. Он обратил внимание на соседство стран Центральной Азии и России, уточнив, что от него никуда не уйдешь. Между тем, пресс-служба президента Таджикистана на момент публикации этой информации не опубликовала текст выступления президента на саммите Центральная Азия Россия, который состоялся сегодня в Астане, ограничившись лишь информацией об участии Эмомали Рахмона в данном мероприятии. Более 300 афганских беженцев 3 спецрейсами из Таджикистана были отправлены в Канаду. Об этом сообщил глава общины афганских беженцев в республике Абдумусавир Бахадури. Он сообщил, что эти афганские беженцы вылетели из аэропорта Душанбе 14-20 сентября и 12 октября. Ожидается, что к декабрю этого года в Канаду будет отправлена еще одна партия афганских беженцев, сказал Бахадури. Между тем, как сообщает портал Parse Today со ссылкой на министра миграции Канады Шона Фрейзера, всего в Канаду были отправлены 326 афганских беженцев. Фрейзер написал на своей странице в Твиттер, что число афганских беженцев в Канаде достигло 21 700 человек. По данным агентства ООН по делам беженцев, до лета этого года в Таджикистане находилось более 8500 афганских беженцев. Из этого числа 5700 человек прибыли в республику после захвата власти в Афганистане талибами в августе прошлого года. Президент Радио Свободная Европа, Радио Свобода Джейми Флай прокомментировал угрозы собравшихся 13 октября около офиса Радио Затык людей.
Глава международной медиакомпании призвал власти Кыргызстана расследовать факты угроз в адрес журналистов. Журналистов радио «Азатык» эти угрозы не запугивать, заявил президент и генеральный директор «Радио Свобода» Джейми Флай. Я призываю власти Кыргызстана расследовать виновных в этих угрозах, насилиях в отношении наших сотрудников и офиса. 13 октября у офиса радио «Азатык» в Бишкеке собралось около 40 человек. Они потребовали закрыть издание радио «Азатык», «Клоп» и «Кактус» и ограничить деятельность НПО.